Ты с кем живешь? Там кто-то за елкой шарится. Братан, не надо меня еще на паранойю нахуй подсаживать, пожалуйста. Я вам клянусь, я уже больше недели не могу нахуй нормально уснуть. Я ложусь спать, и у меня вот в этой комнате, в стримерской, постоянно нахуй что-то стучит, блядь. Я просто, вы знаете, я как в комнате нахожусь, тишина. Я иду в комнату, блядь, я прихожу сюда, оно стучит, я захожу в комнату, и оно прекращает стучать. Это такая стрёмная хуйня, я не знаю, что это, но мне это реально пугает. Вот, типа, стуки вот такие вот. Только они глухие и тихие, блядь. Я реально не понимаю, что это за хуйня. Меня это очень тема пугает. Я просто закрываю дверь в комнате, где я сплю, блядь. И все, я этого не слышу. С открытой дверью это слышно очень хорошо. Домовой, кто-то верит в домовых, блядь?